1876 году инженер Карл фон Линдё не выдержал. Ему просто надоело пить теплое пиво. И он изобрел первый промышленный холодильник, чтобы пиво наконец было холодным. А теперь в Франции 18 века. Там решили лечить грусть электричеством. Пациентов сажали на машину веселья, металлический стул, пропускали ток. И люди клялись, что становится радостнее. Холод и электричество. Иногда счастье, просто вопрос температуры и вольтажа.